Меня зовут Дмитрий. Мне 49 лет, и вот уже 3 месяца я не сажусь за руль. Для человека, который провел в кабине грузовика последние 20 лет, это сродни ампутации. Мой старенький, но верный КАМАЗ, мой стальной конь, как я его называл, сейчас стоит во дворе, накрытый брезентом, и я не знаю, смогу ли когда-нибудь снова повернуть ключ в замке зажигания. Друзья и жена думают, что это просто усталость, профессиональное выгорание. Врачи говорят о посттравматическом стрессе. Но я-то знаю, в чем дело. Дело в той ночи на 1042-м километре трассы Р-504, больше известной как Колымская. Дорога на костях. Я решил записать все, что случилось. Не для того, чтобы кто-то поверил или, наоборот, покрутил пальцем у виска. Я делаю это для себя. Чтобы разложить по полочкам этот липкий, холодный ужас, который с тех пор живет во мне. Чтобы попытаться самому поверить, что это было на самом деле, а не привиделось от усталости и бесконечной белой дороги под светом фар. Все начиналось как самая обычная работа. Конец января, Якутия. Мне нужно было доставить партию запчастей и продуктов из Усть-Неры в Аймикон. Тот самый Аймикон, который называют полюсом холода, самым холодным населенным пунктом на планете. Для меня сибиряка, морозы — дело привычное, но якутские — это нечто особенное. Когда за бортом твоего грузовика термометр показывает минус 52, мир меняется. Воздух становится густым, как кисель, и каждый вдох обжигает легкие. Металл становится хрупким, как стекло, а любая поломка — это не просто неприятность, а потенциальный смертный приговор. К таким рейсам я всегда готовился основательно. Мой КАМАЗ был настоящей крепостью на колесах. Двойные стекла, чтобы не промерзали. Мощная автономная печка, которая могла сутками поддерживать в кабине тепло, даже если двигатель заглохнет. В ящиках недельный запас еды. Тушенка, галеты, сублимированная картошка. 2 термоса с кипятком и 1 с крепким сладким чаем. И, конечно, топливо, баки под завязку, плюс несколько канистр про запас. В нашем деле лучше перестраховаться, чем потом надеяться на чудо. Как говорил мой старый наставник, тайга ошибок не прощает, а север тем более. Поездка как поездка. Я выехал из Усть-Неры рано утром, хотя утро в полярную ночь, понятие условное. Просто серое мутное небо на пару часов сменяет угольно-черное. Дорога была пустой. Редкие встречные машины лишь на мгновение ослепляли фарами и снова растворялись в снежной мгле. В кабине было тепло и уютно. Из старенького кассетного магнитофона доносился хрипловатый голос Расторгуева. Группа «Любэ» всегда была моим верным спутником в долгих рейсах. Я отхлебывал горячий чай из термоса, смотрел на убегающую под колеса белую ленту дороги и думал о своем. Работа дальнобойщика для многих кажется скучной рутиной, но для меня это всегда была свобода. Ты один на один с дорогой, с бесконечным горизонтом. Никаких начальников над душой, никаких офисных интриг, только ты, твоя машина и 1000 километров пути. Это своего рода медитация. Ты остаешься наедине со своими мыслями, перебираешь в голове всю свою жизнь, строишь планы. И в этом уединении есть своя суровая романтика. Я любил эту работу. Любил всем сердцем. И даже не представлял, что очень скоро она превратится для меня в персональный ад. Ближе к вечеру погода начала портиться. Сначала пошел редкий снежок, который лениво кружился в свете фар. Потом ветер усилился, и танец снежинок превратился в настоящую метель. Видимость упала до нескольких метров. Дорогу заметало на глазах, превращая в однородное белое полотно без ориентиров. Радио, которое до этого хоть как-то шипело, замолчало окончательно. Полная изоляция. У любого водителя в такой ситуации есть выбор – остановиться и ждать у моря погоды, либо медленно ползти вперед, надеясь на опыт и удачу. Я выбрал второе. Останавливаться посреди трассы в такую пургу – плохая затея. Метель может продолжаться несколько дней, а топливо в автономке не бесконечное. Если тебя заметет, то найти твой грузовик под 2-метровым сугробом будет почти невозможно. Так что я сбросил скорость до минимума, включил все возможные фары и противотуманки и, вцепившись в руль, начал всматриваться в белую стену перед капотом. И вот тогда я его увидел. Сначала это была просто темная точка, расплывчатое пятно в снежном вихре. Я подумал, что это дорожный знак или, может, дерево, но пятно не двигалось и становилось все четче. Это был человек, мужчина, стоявший прямо посреди дороги спиной ко мне, неподвижный, как статуя. Первой моей мыслью было: что за безумец?
Находиться здесь, в такую погоду, пешком, да еще и посреди проезжей части — это верное самоубийство. Я ударил по тормозам. КамАЗ неохотно со скрежетом начал замедляться на обледенелой дороге. Я остановился в паре метров от фигуры. На севере есть неписанный закон. Если видишь человека в беде, помоги. Неважно, кто он и что с ним случилось. Сегодня поможешь ты, завтра помогут тебе. Иначе здесь не выжить. Я открыл пассажирскую дверь и крикнул, пытаясь перекричать вой ветра: «Эй, мужик, ты в порядке? Залезай, замерзнешь!» Фигура медленно обернулась. Это был пожилой мужчина, лет 60 на вид. Одет он был до странности старомодно и легко для такого мороза. Потертая советская фуфайка, валенки и ушанка, сдвинутая на затылок. Он молча подошел и неуклюже забрался в кабину, принеся с собой волну ледяного воздуха. «Спасибо, сынок», — проскрипел он, захлопнув дверь. Я протянул ему термос. «Выпей чаю, согрейся. Что случилось? Машина сломалась?» Он взял термос, но не отпил, просто держал его в руках. «Сломалась», — кивнул он. «Старенький ЗИЛ-130. Совсем плох стал». Я посмотрел в лобовое стекло, потом в зеркала. Никакого ЗИЛа поблизости не было, и следов его тоже не было. Пурга, конечно, но хоть что-то должно было остаться. «А где он? Я не видел никакой машины». Старик пожал плечами. «Да где-то там, за поворотом. Давно уже стою». И тут я заметил первую странность. Когда он говорил, изо рта у него не шел пар. Совсем. В кабине, конечно, было тепло, но не настолько. У меня самого при каждом выдохе вырывалось густое облачко, а у него ничего. Будто он и не дышал вовсе. «Меня Дмитрий зовут», — сказал я, пытаясь скрыть свое замешательство. «Валентин Степанович Громов», — ответил он, и посмотрел на меня. Его глаза. Они были бледно-голубыми, почти прозрачными, как замерзший лед, и смотрели они как-то странно. Не на меня, а будто сквозь меня, куда-то в пустоту за моей спиной. Лицо его, морщинистое и обветренное, было похоже на маску, высеченную из камня. Никаких эмоций. «Дальнобойщик?» — спросил я, чтобы как-то разрядить обстановку. «С 78-го года», — ответил он с какой-то странной, то ли гордой, то ли печальной интонацией. «Всю жизнь за баранкой». «Давно стоишь-то?» — снова спросил я, пытаясь понять, как он умудрился не превратиться в ледышку. Он медленно повернул голову и снова посмотрел на меня своим ледяным взглядом. «Давно. Очень давно». От его тона у меня по спине пробежал холодок. Что-то во всем этом было неправильно, не по-человечески. Но я списал все на шок и переохлаждение. Мало ли что с человеком может случиться в такой ситуации. Я включил передачу, и мы медленно поехали дальше, в самую гущу ревущей метели. Мы ехали молча минут 10. Пурга и не думала утихать. Дворники едва справлялись с налипающим снегом. Я сосредоточился на дороге, но присутствие странного попутчика давило на нервы. И тут я почувствовал, что в кабине становится холодно. Я посмотрел на приборную панель. Печка работала на полную мощность, из дефлекторов дул горячий воздух. Но холод все равно пробирал до костей. Я бросил взгляд на внешний термометр — минус 54. Но это за бортом. Внутри-то всегда было как в Ташкенте. Я даже потрогал радиатор печки, горячий. Но озноб становился все сильнее. Я натянул шапку поглубже и поежился. А мой пассажир, Валентин Степанович, сидел абсолютно неподвижно в своей тонкой фуфайке и, казалось, совсем не мерз. «Холодает», — сказал я, просто чтобы нарушить тишину. «Здесь всегда холодно», — ровным голосом ответил он. «На этой дороге всегда». «Да уж, местечко-то еще», — согласился я. «Но работа есть работа. Еду во Твоймикон». «А я так и езжу», — вдруг сказал он. «Туда и обратно. Уже много лет». Эти слова прозвучали так обыденно, но от них у меня снова мороз пошел по коже. Уже не от холода, а от какой-то первобытной жути. «На этой трассе, сынок, есть вещи пострашнее мороза и голода», — продолжил он своим монотонным голосом, не отрывая взгляда от снежной пелены за окном. «Ты ведь знаешь, как ее строили?» «Знаю, конечно», — кивнул я. «Дорога на костях. Заключенные строили». «Их не просто строили», — поправил он. «Они умирали тысячами. От голода, от холода, от цинги, от пули охранника. И хоронили их прямо здесь, под полотном дороги. Ты сейчас едешь по самому большому кладбищу в мире. Кости миллионов людей лежат под твоими колесами». Он говорил об этом так спокойно, будто о прогнозе погоды. «Люди думают, что это просто байки, страшилки для туристов», — продолжал он. «Но это не так. Тайга все помнит и ничего не прощает. Иногда она берет свою плату. В такие вот ночи в метель она просыпается, деревья начинают двигаться, подступают к самой дороге, будто хотят схватить тебя. А из-под снега поднимаются они
Тени. Какие еще тени? Я попытался усмехнуться, но получилось как-то криво. Тени тех, кто здесь остался навсегда. Они голодные и холодные. Они видят теплый свет твоих фар, слышат звук мотора и идут к тебе. Стучат в окна, в двери, просят впустить, хотят согреться. Я слушал его и чувствовал, как волосы у меня на голове начинают шевелиться. Вроде бы бред старого, замерзшего человека. Но говорил он так убедительно, что становилось не по себе. «Бросьте, Степаныч», — сказал я, стараясь, чтобы мой голос звучал твердо. «Я в чертовщину не верю. Я верю в реальные опасности, в гололед, в отказавшие тормоза, в медведя-шатуна. А это все байки для новичков». Он медленно повернулся ко мне. В полумраке кабины его лицо выглядело еще более страшным, неживым. И тут я увидел его глаза. Я до этого думал, что они просто бледные. Но сейчас, когда он посмотрел прямо на меня, я понял, что в них нет ничего. Ни белков, ни зрачков. Только два темных бездонных провала, затягивающих в себя свет и надежду. Ледяной ужас сковал меня. Я не мог ни пошевелиться, ни закричать, а он наклонился ко мне и прошептал так тихо, что я едва расслышал сквозь вой ветра, потому что я сам один из них. И в этот самый момент прямо перед капотом моего КамАЗа из темноты выросла огромная вековая сосна. Она падала прямо на нас. Я инстинктивно вдавил педаль тормоза в пол. Грузовик заскрипел, его повело юзом на льду, и с глухим ударом он ткнулся носом в сугроб на обочине. Двигатель несколько раз чихнул и заглох. Наступила оглушительная тишина, нарушаемая лишь воем пурги. Фары погасли. Кабину окутала почти полная темнота, лишь тускло светилась приборная панель. Я сидел, вцепившись в руль побелевшими пальцами, и пытался отдышаться. Сердце колотилось где-то в горле. Я повернул голову направо. Пассажирское сиденье было пустым. «Степаныч?» — дрожащим голосом позвал я. Тишина. Я пошарил рукой по сиденью. Никого. Он исчез. Я снова повернул ключ в замке зажигания. Стартер жалобно взвизгнул, но двигатель не схватил. Еще раз. Тот же результат. Третий раз. И только щелчок реле. Аккумулятор сел от мороза. Все. Приехали. И тут я услышал его голос. Он звучал не из кабины, а отовсюду сразу, будто сам ветер шептал мне в ухо. «Они знают, что ты здесь. Лес не хочет отпускать тебя». Я бросился к двери, чтобы выскочить, осмотреться, но ее заклинило от удара. Вторая дверь тоже не поддавалась. Я оказался в ловушке. В металлической коробке посреди замерзшей тайги, в компании воющей метели и... чего-то еще. И тут начался стук. Сначала тихий, едва различимый. Тук, тук, тук. Будто кто-то костяшкой пальца осторожно стучал по стеклу. Потом стук раздался с другой стороны. Потом по крыше. Через минуту стучали уже со всех сторон. Десятки рук барабанили по металлу, по стеклам, создавая оглушающую, сводящую с ума какофонию. Я включил фонарик и посветил в окно. За стеклом, в снежном вихре, мелькали темные вытянутые силуэты. Их было много, десятки, а может и сотни. Они облепили мой грузовик, как муравьи, и тянули свои длинные, тощие руки к кабине. И тут голос Громова прозвучал в последний раз, уже совсем слабо, затихая. «Не открывай дверь. Что бы ни случилось, не открывай». И я остался один. Холод наступал стремительно. Без работающего двигателя и печки кабина превратилась в морозильную камеру. Температура падала на глазах. -10, -15, -20. Дыхание превратилось в густой пар, на ресницах намерз иней. Я натянул на себя всю теплую одежду, которая у меня была. Свитер, бушлат, ватные штаны. Но это не спасало. Холод пробирал до самых костей. Я знал, что самое страшное сейчас — это заснуть. Сон на таком морозе — это верная смерть. Чтобы не отключиться и хоть как-то согреться, я нашел пустую консервную банку, налил в нее немного солярки из канистры и поджег. Маленький огонек заплясал в темноте, отгоняя мрак и давая призрачное тепло. А они снаружи не унимались. Стук сменился шепотом. Десятки голосов шептали, молили, умоляли. «Помоги! Холодно! Так холодно! Впусти нас! Хоть на минутку! Дай согреться, добрый человек!» Это было психологически невыносимо. Слышать эти страдальческие голоса, зная, что ты сидишь в относительном тепле, а они там, на морозе. Часть меня, та, что выросла на законах Севера, кричала «Ты должен помочь!». Но животный ужас и последнее предупреждение Громова держали меня на месте. Потом они сменили тактику. Снаружи, в свете моего тусклого фонарика, появился силуэт Громова. Он прижался лицом к стеклу и закричал, пытаясь перекричать ветер. «Дима, открывай! Это было испытание! Проверка! Ты ее прошел!
Теперь можно, открывай!» Я смотрел на него, и мое сердце сжималось. А вдруг он говорит правду? Вдруг это действительно была какая-то дурацкая проверка на человечность, и я ее проваливаю? Но потом я посмотрел в его глаза. Это были те же самые темные бездонные провалы. И я понял, что это ложь. «Уходи!» — закричал я, что было сил. «Уходи прочь!» Лицо Громова за стеклом исказилось в гримасе нечеловеческой злобы, и он растворился в метели. Но самое страшное испытание было впереди. Когда я уже был на грани, когда сознание начало мутнеть от холода и усталости, из снежного вихря появилась она, маленькая девочка лет 7, в легком пальтишке, растрепанная, с огромными полными слез глазами. Она подошла к самой двери и тихонько постучала. «Дяденька!» — прозвенел ее тоненький голосок сквозь вой ветра. «Пустите меня, пожалуйста. Я потерялась. Мне очень холодно». И тут я сломался. Видеть этого ребенка, замерзающего в нескольких сантиметрах от меня, это было выше моих сил. Все предупреждения, весь ужас, все отошло на второй план. Я не могу оставить ребенка умирать. Не могу. Моя рука, онемевшая от холода, сама потянулась к ручке двери. Я уже почти повернул ее, и в этот момент в голове эхом прозвучал голос Громова. Что бы ни случилось, я замер. Я посмотрел на девочку. Она смотрела на меня с надеждой, по ее щекам текли слезы, тут же замерзая на морозе. «Прости», — прошептал я, и сам не поверил, что говорю это. «Прости, я не могу». И в тот миг, когда я это сказал, ее милое детское личико исказилось. Глаза вспыхнули красным огнем, рот растянулся в жутком нечеловеческом оскале, обнажая ряды острых хищных зубов. Она издала пронзительный, леденящий душу визг и бросилась на стекло. Я отпрянул, упав с сиденья. Девочка-призрак еще несколько секунд скреблась когтями по стеклу, оставляя на нем глубокие царапины, а потом, как и остальные, растворилась в пурге. Я лежал на полу кабины, дрожа всем телом, и понимал, что только что был в одном шаге от гибели. Я не знаю, сколько еще я просидел так, сжавшись в комок и глядя на огонек в консервной банке. Время потеряло свой счет, но в какой-то момент я заметил, что за окном стало не так темно. Черная мгла сменилась густой синевой. Наступал рассвет. И вместе со светом изменилось поведение теней. Они забеспокоились, их шепот сменился испуганным шипением. Они начали метаться вокруг грузовика, как испуганные звери. А когда на горизонте показалась первая робкая полоска солнца, они с воплем отчаяния бросились прочь вглубь леса и растаяли, будто их никогда и не было. Воцарилась полная тишина. Метель стихла так же внезапно, как и началась. Я сидел, боясь пошевелиться. Потом, собрав последние силы, поднялся и посмотрел в лобовое стекло. Дорога передо мной была абсолютно чистой. Никакой поваленной сосны не было. Ни единой ветки. Это была иллюзия. Наваждение, которое загнало меня в ловушку. Я дрожащей рукой снова повернул ключ в замке зажигания. Раз. Тишина. Два. Жалобный стон стартера. И на третий раз двигатель вдруг ожил. Он затарахтел, закашлял, но заработал. В кабину медленно начало возвращаться спасительное тепло. Я сидел, положив голову на руль, и плакал. От облегчения, от пережитого ужаса, от того, что я остался жив. Через час, когда я немного пришел в себя и кабина прогрелась, я смог открыть дверь. Выбравшись из сугроба, я поехал дальше. Километров через 20 я увидел на обочине УАЗик-буханку и людей в оранжевых жилетах, дорожных рабочих. Я остановился, чтобы спросить, все ли в порядке с дорогой впереди. Ко мне подошел их бригадир, пожилой обветренный якут. «Нормально все, езжай потихоньку», — сказал он. «Только вот ночка выдалась. Мы тут в паре километров от тебя машину нашли, легковушку. Водитель насмерть замерз. У меня все внутри похолодело». Как так вышло?» Бригадир покачал головой. «А черт его знает. Двигатель работает, бензина полно, а он сидит на сиденье весь в инее, и дверь нараспашку, будто он сам ее кому-то открыл. Странное дело, здесь, на 1442 километре, вечно какая-то чертовщина творится. 1440 километр, тот самый участок. Я поблагодарил его, сел в кабину и поехал. Теперь я точно знал, что это была не галлюцинация. Я знал, что случилось бы со мной, если бы я открыл дверь. Вернувшись домой, я взял отпуск. Но спать не мог. Каждую ночь мне снились темные провалы вместо глаз и маленькая девочка с зубами акулы. Я полез в интернет, начал копаться в местных архивах, на форумах дальнобойщиков. Я искал хоть какое-то упоминание о Валентине Степановиче Громове, и я нашел. Короткая заметка в архивной газете за 1991 год.
Пропал без вести. Водитель автобазы Громов ВС, выполнявший рейс по трассе Колыма, не прибыл в пункт назначения. Позже его грузовик ЗИЛ-103 был найден на 1042 километре трассы. Двигатель машины работал, в кабине были личные вещи водителя. Дверь была открыта. Следов самого Громова или борьбы обнаружено не было. Это произошло в конце января, ровно 30 лет назад, почти день в день с той ночью, которую я пережил. После этого я больше не смог сесть за руль. Я пытался. Заводил свой КАМАЗ, сидел в теплой знакомой кабине. Но стоило мне закрыть глаза, как я снова видел снежную пургу и слышал стук в стекло. Я написал заявление на увольнение, продал грузовик. Устроился механиком в автосервис у нас в городе. Зарплата меньше, работа грязная, никакой романтики. Но каждый вечер я возвращаюсь домой к жене и детям. Каждую ночь я сплю в своей постели. Я поменял свободу бесконечных горизонтов на безопасность 4 стен и ни разу об этом не пожалел. Страх остался со мной. Он живет где-то глубоко внутри. И иногда, когда за окном воет метель, когда ветер стучит веткой по стеклу, я вздрагиваю. И мне до сих пор кажется, что я слышу тихий, умоляющий шепот: «Впусти, холодно». Я выжил в ту ночь, потому что не поддался на обман и не проявил жалости там, где ее проявление было равносильно смерти. Я нарушил главный закон Севера, чтобы спасти свою жизнь. А теперь скажите мне вы, а вы бы открыли?